Здравствуйте! В эфире информационный выпуск, в студии Лейла Муртазова. И в начале главные темы выпуска. Уникальный объект. Многоэтажный жилой комплекс из 12 шестиэтажных домов возводится в центре Гудермеса. Он будет содержать в себе все условия для комфортного проживания жителей. Экстремальная гонка. Мы взяли его хитростью. Впервые в регионе прошел мотозаезд по дисциплине эндуро. Участие в нем приняли более 40 гонщиков с различных субъектов России. Полезные с приятным. В регионе прошел ежегодный мини-футбол. Турнир прошел среди 6 команд. Жители ДНР и ЛНР, а также Запорожской и Херсонской областей смогут проголосовать за кандидатов в законодательные органы власти своих регионов в других субъектах России. В Чеченской Республике для организации выборов избирком Запорожской области образован один экстерриториальный участок номер 8044 на базе 14-й гимназии города Грозного. Тут же могут выразить свое волеизъявление и представители других новообразованных регионов страны, временно находящиеся на территории республики. Открылся он 1 сентября. Всего же по всей России организовано 329 экстерриториальных участков. Нужно отметить, что своим правом выбора граждане пользуются с большим энтузиазмом. Количество внесенных избирателей, они, соответственно, разные. Я имею в виду, в ДНР где-то в порядке около 600 человек, которые непосредственно находятся на территории Чеченской Республики. В Луганской тоже где-то около 580 человек, и двух регионов Запорожской и Херсонской областей там 130 и 138 человек. Вот так вот. Бюллетени, как говорится, опечатаны, избиратели приходят, изъявляют свое желание, голосуют, как говорится, выполняют свой гражданский долг. Украина несет масштабные потери в технике и живой силе, пытаясь прорваться через нашу линию обороны. Как отметил заместитель командующего 2-м армейским корпусом вооруженных сил Российской Федерации, командир спецназа Ахмат Абтиалудинов, зарубежная техника не оправдывает надежды и ожидания Запада. Этой новостью поделился в своем телеграм-канале глава региона. Подробнее в следующем интервью. Противник потерял очень много живой силы, техники. То, что противник уже начал на передовую закидывать Азов и Айдар, это уже говорит о том, что он из последних сил пытается хотя бы что-то взять. То есть на данный момент ситуация, мы можем сказать, что она подконтрольная. Мы, как говорится, планируем также, как говорится, держать позиции и в конечном итоге уничтожить противника, который напирает. Мы с вами видим ситуацию, что контрнаступ, так называемый, он уже идет 3-й месяц. И за эти 3 месяца противник так и не смог отчитаться своему хозяину, Америке, о том, что они взяли хотя бы какой-то населенный пункт, что у них есть какие-то результаты, что, в принципе, как говорится, приводит их к такому тяжелому положению, когда они получили, получается, много оружия, якобы, получается, собрали огромное количество сил и средств, которые якобы где-то готовились. Это около 60 тысяч человек, из которых уже более 40 тысяч человек. Они уже безвозвратные потери у них. И 20 тысяч оставшихся, из них целыми у них остались, там, можно сказать, очень малое количество сил и средств. Поэтому они вынуждены со всех участков фронта, где они могут снимать свои подразделения, остатки этих подразделений и перекидывать их к нам. Большая потеря заграничной техники, которая в очень большом количестве подорвалась на наших минных заграждениях и, в принципе, была подбита нашими силами и средствами, привела их к тому, что они полностью, значит, пересмотрели свою тактику и стали наступать уже без техники, начали наступать в пешем порядке в основном. Потому что мы с вами тоже должны понимать, что потеря такого количества техники, которую настолько сильно рекламировали, это тоже получается имиджевые потери для тех производителей ВПК, которые сидят за рубежом, которые потребовали, чтобы они
экономили эту технику, сберегли, как говорится, остатки техники для того, чтобы полностью, как говорится, не свести на нет имидж этих заводов ВПК, наверное, которые производят все эти Брэдли, Абрамсы и другое. То есть, поэтому получается, что танки Челленджер, скажем, они до сих пор не введены в бой, потому что Англия, по сути своей, тоже боится, получается, имиджевых потерь, потому что все эти танки, которые так сильно рекламировались, они горят намного лучше даже, чем техника советского производства. Про батальон Ахмат противник на самом деле говорит абсолютно разные вещи. Кто-то боится, кто-то уважает, кто-то, например, скажем так, вот сбивается бдительность из-за того, что выкладывается огромное количество видео в интернете с боевой работой и так далее. Можно ли считать это психологическим ходом с вашей стороны, чтобы сбить бдительность врага и действительно показать на поле боя реальную силу Ахмата? Противник пытается, не имея возможности превозмочь нас на поле брани, он пытается любыми путями в интернет-ресурсах где-то очернить нас, где-то сказать, что нас вообще здесь нету. Хорошо, тогда с кем вы воюете на этих участках? Пусть они мне скажут, с кем они воюют. Каждый день мы берем пленных, мы уничтожаем их группы, которые выдвигаются для того, чтобы провести какую-то боевую работу. Так нас здесь нету. Представьте себе, нас здесь нету, а мы делаем такие результаты. Что будет, если мы реально появимся тогда? Хорошо. А тогда, когда нас нету, они могут нас даже убить. Я это всегда говорю. То есть там, где нас нет, они даже могут нас убить. Сам факт, на самом деле, работы спецназа Ахмат, это не то, что вызывает уважение у нашего врага. У него это вызывает страх, потому что спецназ Ахмат — это подразделение, которое никогда не бросает свои позиции, никогда не уходит, как говорится, не убегает от противника. По сути, получается такая картина, что противник, где бы он с нами ни сталкивался, где бы это ни происходило, он все время бросает своих раненых, бросает, как говорится, оружие, сдается в плен. И, естественно, не имея возможности победить нас на поле боя, они предпринимают попытки разного характера для того, чтобы нас очернить. Но, опять же, если кто-то захочет увидеть работу спецназа Ахмат, я могу, как говорится, показать, где мы воюем, как мы воюем. Ахмат – это подразделение, самый интернациональный спецназ, который только есть в этом мире, который состоит более чем 50% из ребят русских со всей России, со всей территории Российской Федерации, со всех регионов. Остальные 50% это бойцы, которые представляют весь интернационал, как говорится, всех национальностей, проживающих и в России, и бывшего Советского Союза. В том числе хочу отметить, что у меня в спецназе Ахмат есть и узбеки, и таджики, и казахи. Кто бы как говорится, не пытался что-то говорить против представителей Средней Азии. Вот опять же, это все одна команда, которая нацелена на то, чтобы победить, и команда, которая сегодня реально является командой победителей. Поэтому я считаю, что все остальные нюансы, это можно говорить что угодно, главное, что мы делаем и что мы можем сделать. Спецназ Ахмат успешно продолжает противостоять укронатовским группам в Клещевском направлении. Основная роль в этом разведывательная группа, определяющая местоположение противника, а затем грамотная тактика силового подразделения. Воздушная разведка, фиксирующая каждое движение врага, помогла разработать эффективный план действий. Как итог, ликвидация нескольких представителей киевского режима, еще 2 захвачены в плен. Предпринять разработать полное наблюдение о каждой цели передвижения, центре милого хуя, удахо, сир уйрен хилил, ротация хашдра, шуйрен, هذه هي تمسحته بالون تشاخلش بهيرة يتعشم زات ديرة إذن شالنا دون جوا بينزان بيش دي دون مساق زات دي على شانسي لاير. В центре Гудермеса возводится современный многоэтажный жилой комплекс, который отвечает всем требованиям современного человека. На территории объекта будет доступна вся необходимая инфраструктура. На какой стадии строительной работы, расскажет Медина Мударова.
Площадь более 4 гектаров, современный многоэтажный жилой комплекс из 12 шестиэтажных домов. Возводится в центре Гудермеса. Коммерческие помещения, детские спортивные площадки и надземная парковка на 400 мест. Комфортное проживание здесь обеспечено. Чтобы добиться такого результата, работы вовсю кипят. Строится здание на 2 участках, на каждом по 6 домов. На первом этапе уже идут монолитные работы. Даюч бетонный белых штук полный даюч дега ди харкот подъезда первый этажу сиаши подъезда цокольный этаж завершить я шо этапе ну да мулаха шелли في حال دول قاعدوا. Площадь территории одного дома 28 800 квадратных метров. Первые этажи зданий будут коммерческими, что позволит создать дополнительные рабочие места. Для жителей и гостей благоустроят прилегающую территорию. Здесь появятся парки с комфортными условиями, озеленение, освещение, 2 мини-парка и фонтан. На участке трудится 40 человек. Задействована и спецтехника, башенные и колесные краны, экскаватор, каток и 3 самосвала. А это второй этап. Здесь ведутся земляные работы. Уже вырыт котлован на 12 метров. На данный момент идет работа по его засыпке в 9 метров. Всего будет 36 слоев основы. После каждого слоя будут проводиться проверки на устойчивость. По плану это займет около 2 недель, и только потом приступят к основным работам. Осенью, да, обратный засыпка полный, дом чекахным, бетонный был штадула году. Цокольный этаж и первый этаж Иждаврик. То же самое цигаса на первый этаж коммерческий Хузаю, где-то 1500 квадратов, по Исаеву коммерческий, где-то 680 квартир. Хузахула, как на первом этапе, 680 квартир. Хокахарю, плюс рабочие места Шарю. 1500 квадратных метров, первый этаж коммерческий. Работа идет согласно графику в 2 смены с 8 до 6 часов. Несмотря на погодные условия, строители стараются как можно быстрее закончить, чтобы порадовать жителей. По сроку дадёшь, даже но погода, я говорю, что температура халиви шутер, что дала стоит сюда, она что бог лаборатория что. Ранее с инспекцией на стройплощадке побывал глава региона Рамзан Кадыров. Он ознакомился с проектом и поручил выполнить все работы качественно, соблюдая нормативы. Также он отметил, что новое жилье должно быть доступным для жителей. Гудермесский район, как и другие муниципалитеты-субъекты, развиваются активными темпами. Медина Мударова, Сайдалием Пукаев, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика. В Республиканской детской клинической больнице прошла акция «Дагаркула». В ней приняло участие около 30 чеченских предпринимателей. 16 онкобольным детям вручили различные подарки. Это игрушки, сладости, фрукты и не только. А работникам медицинского учреждения благодарственные письма за упорный самоотверженный труд и помощь детям. Мероприятие станет регулярным и будет проходить каждый месяц. Будем узнавать, выявлять конкретно, что нужно детям, и приезжать и максимально их радовать. Большое спасибо всем организаторам этого мероприятия, большое спасибо, что меня также пригласили на это мероприятие. Действительно, мы много чего не видим, буквально для нас это мелочь, а для них это прям очень значимое событие. И если мы можем благодаря вот такому сообществу собраться и сделать приятное детям, то грех не сделать, и нужно наоборот делать, нужно поддерживать. В регионе прошел мини-футбол, приуроченный ко Дню солидарности в борьбе с терроризмом и 72-й годовщине со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджикадырова. В этом году участие в матчах приняли и дети, находящиеся на учете по делам несовершеннолетних. Подробнее в сюжете Турпалали Тайсумова. 6 команд, разделенных на 2 группы, участвуют в турнире по мини-футболу, посвященному Дню солидарности в борьбе с терроризмом, а также 72-й годовщине со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджикадырова. В матчах сыграли также дети, находящиеся на учете по делам несовершеннолетних. Для них такие игры – это прекрасный пример хороших и полезных занятий. Проведение таких мероприятий – это
профилактика правонарушений, профилактика терроризма, экстремизма. Это вовлечение наших молодых людей. На примере, вот сегодня они будут играть с людьми, которым по 50-60 лет. Футболисты разных лет, но их объединяет ведение здорового образа жизни посредством спорта. Такие турниры ежегодные и всегда запоминаются красивой игрой. И не только голами. В последних двух встречах были определены лучшие. Бронзовые медали достались игрокам Министерства труда, занятости и социального развития. Серебро увезла команда ветеранов футбольного клуба «Войнах», а победу одержал коллектив «Чеченэнерго». Помимо медалей они получили кубки, грамоты. Юным участникам вручили денежные презенты. Турпал Лолита Исумов, Мадина Мусалчиева, Резван Насипов и Магомед Ахматов. Вести. Чеченская республика. Впервые в регионе прошел мотозаезд по дисциплине эндуро. Участие в ней приняли более 40 гонщиков с различных субъектов России. За что боролись участники, расскажет Медина Мударова. Бездорожье, резкие спуски, крутые подъемы и непередаваемые ощущения. Это не просто мотоциклы, это эндуро. Исмаил Саитов и живет этим. Сев однажды на железного коня, больше не смог с ним расстаться. Участие в мотосъезде как еще один повод испытать себя. Здесь я участвую, во-первых, для того, чтобы за мной последовали те, кто хочет, но не решается. Ну, если решился, то совет. Бери первым делом даже не мотоцикл, экипировку. Второе, надо заниматься в свободное время базовыми упражнениями. Эндуро – дисциплина мотоспорта, представляет собой агрессивный стиль езды по бездорожью и на специализированных спортивных трассах, начиненных бревнами и другими препятствиями. Зависит от сложности соревнований. Окраин населения Самашки – идеальный вариант для гонок. Подготовка проходила несколько дней. Мы выбрали данную трассу, потому что здесь сочетается сразу несколько интересных маршрутов. Это и ущелья, и перевалы, и горы. Также есть на данном участке небольшое болотце, которое тоже придаст колорита данному заезду. Стоит отметить, что соревнования в этом классе в Чеченской республике проводятся впервые, что делает их еще зрелищнее. Сюда съехались не только жители субъекта, но и гости из других регионов России. Здесь более 40 участников. Эти виды спорта я занимаюсь с детства, 7 лет. Занимался мотокроссом до этого. В эндуро езжу 3-й год. Решил попробовать свои силы, как говорится, на первом чемпионате Чеченской республики. Сейчас посмотрим, поедем. Желаю всем ребятам удачи. Момент, ради которого все здесь и собрались. Оглушительный рев моторов, сумасшедшие старты и упорная борьба до финишной черты. Участники должны проехать 3 круга, каждый по 21 километр. Соревнования по эндуро – испытания не столько на скорость, сколько на выносливость, причем как гонщика, так и его мотоцикла. Не хватило скорости подняться в гору, приходится спускаться и стартовать заново. Гонки получились захватывающими. Победители и призеры были награждены грамотами и денежными поощрениями. Первое место – 30 тысяч рублей, второе – 20 тысяч и третье – 10. Но для участников главное не деньги, а возможность проявить себя. Мы взяли его хитростью. Мероприятие было организовано обществом мотокросса эндуро в Чеченской республике совместно с Министерством туризма региона. Старт гонкам по эндуро дан, а это значит то, что подобные соревнования не последние. В скором времени пройдет еще один заезд, а участников будет гораздо больше. Медина Мударова, Магомед Ахматов, Мовсар Хаджиев, Вести, Чеченская республика. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших социальных платформах и приложении «Смотрим». До новых встреч в эфире.